каждый из нас это частный случай музыки и помех. Так что слушай, садись и слушай Божий ритмичный смех. Ты лишь герцог, сот, ячейка, кто на что звук разбит. Он таинственный голос чей-то, мерный, упрямый бит. Он внутри у тебя стучится, тут под воротничком. Тут под горлом из-под ключицы, если лежать ничком, стоит капельку подучиться, станешь проводником. Будешь кабель его, антенна, сеть, радиоволна, чтоб земля была мощна, демона, сумерка. Как тебя пронижит и проколощет, чтоб забыл себя ощущать, чтоб стал гладким, будто каштан на ощупь, чтобы некуда упрощать, чтобы пуст был, словно ночная площадь, некого видеть и провощать. Был как старый балкон, усыпан пеплом, листьями и узгой, шел каким-то шипением, сиплым был пустынный песок, изгой, а проснешься любимым сыном, чистый, целый, набой, другой, весь в холодном сиянии синим распускающимся бой. Сядешь в поезд, поедешь в сити, кошелек на дне рюкзака, обнаружишь, что ты носитель незнакомого языка, поздороваешься в гортане, будто ржавчина хрипотца. Эта ямка у кромки рта мне скажет больше всех черт лица. Здравствуй, брат мой, по общей тайне. Да, я вижу в тебе отца. Здравствуй, брат мой, кто независим от гордыни, тот белый маг. Мы не буквы Господних писем, мы держатели для бумаг. Мы не оптика, а право, мы сургуч под его печать. Старость думать, что выбил право наставлять или получать. Мы динамики, а не звуки, пусть тебя не пугает смерть. Если выучишься разлуки, то нетрудно ее суметь. Будь умерен в питье и пище, не стремись осчастливить всех. Мы трансляторы, чем мы чище, тем слышнее Господний смех. Мы оттенок его, подробность, блик на красном и золотом. Будем чистыми, он по гроб нас не оставит, да и потом. Нет забавнее его народца, что зовет его по часам, избирает в своем болотце, ждет инструкции к часам. Ходит в Мекку, светит колодцы, ставит певчих у нас. Слушай, слушай, как он смеется, над собою смеется.